Все здесь сидят, все прекрасно знают, как тут лечат, что тут делают, какие нам услуги оказывают. Что я хочу сказать? Услуги тут высокого качества, европейского стандарта. И еще ни один человек не написал жалобу, что плохо здесь лечат, плохо дают услуги. И все. Уже пять лет, более пяти лет мы существуем, и все эти пять лет у нас есть проблема нефинансирование, недофинансирование, так скажем, нашего центра. И каждый, каждый год мы пытаемся навести мосты с руководством, то с областной администрацией, то с городскими, районными радами. И у нас все это не очень хорошо получается. Они не могут финансировать или не хотят финансировать, обещают, вот в 2014 году обещали, что все будет хорошо, будут тендеры. Не, это самое, не надо выходить с требованиями, ничего делать не надо. Мы договорились, цену уже обозначили, 1700 с чем-то гривен там было. Прошел 2014 год, настал 2015 год, и ничего не сделано. И сейчас, как говорится, на мое имя... И на имя руководства нашего отделения пришли письма. Одни письма значит, с городского, городской администрации о том, что они не будут финансировать наш центр, потому что не предусмотрено э, в бюджете города денег. И второе письмо из э, немецкой клиники Фридзенюс-центра, которое сообщает о том, что если до 1 апреля, то есть до конца, первого квартала не будут финансированы, не будут налажены связи. Связи есть, а то есть финансирования не будет, то они прекращают оказывать услуги больным. Ну, центр закрывает, собственно. И, пожалуйста, и куда, куда нам 80 человек деть? Куда нам идти? Что, что делать? В связи с этим я хочу, чтобы вы высказались. Что, мы, что вы предлагаете, что делать, а про куда обращаться? Вот мы вчера были у Валентины Михайловны Кавыленко. Она говорит, что э, я знаю ваши проблемы, но финансов у нас нет. И действительно, в области фалкоми нет финансов, э, по крайней мере, я так думаю, потому что все э, бюджетные деньги сейчас э, направлены в городской бюджет по налогам. Вот, 41 налог идет в городской бюджет, 38 державный бюджет, а только 3, 3 налога идет в областной бюджет. Хотя у нас были договоренности с областной администрацией, потому что у нас тут многие лечатся с области. Вот, люди, основная, конечно, основной континент городской, но все же, она по пообещала со своей стороны помочь. Напишите на мое имя письмо, и я постараюсь написать Адаричу, там, с полком, походатайствует за вас. Вот что она только может делать. Ну, ходатайствует, уже, как говорится, ходатайствует целый год, и ничего, а воз и ныне там, как бы. Ведударыча есть? что есть? Его один пишут. Ну, А Фрезейн, он должен отдать оборудование в соответствии с договором. Но я вам чуть дальше скажу, когда договор заключался, вообще договора с инвесторами предусматривают, инвестиционные проекты предусматривают 5 лет эксплуатации оборудования, а потом оно отходит уже тому, с кем договор был заключен. Но поскольку тут огромный долг за эти годы скопился, то есть обе стороны в этом случае должны выполнять свои договорные обязательства. Обязательства эти не... С первого дворя ще не макзай. Мало того, що вони нас лічили хазяй, а що я дай оборудовання то У нас В обласній лікарні. І тим більше, що в комісії повинні бути наші представники незалежні юрист з, юр, з юридичної сторони, з прокуратури, бути людина громадської і наші представники. Щоб той ситний департамент швидше встановив ціну. Вони що самі як вони встановляють самі свою ж ціну, щоб мали доступ, щоб наші люди, от представники, мали доступ до встановлення цієї ціни. А тоді будемо казати, чи призенес велику ціну ставить, чи ні? Ми ж не знаємо скільки коштує. А може там три тисячі коштує в обласній? Ну все невідомо, все ховається, нема прозорості.